канале Лиза Карпицкая, и сегодня я сделаю обзор на куколку Хани Свомп из коллекции Страх Камера Мотор. Мы уже в Египте, и мы летели через Москву, и в аэропорту, за то, что я хорошо себя вела, мне вот купили Хани Свомп. И вот я купила куколку Monster High Хани Свомп. Я ужасно рада. Давайте знакомимся с коробкой. Здесь есть герб Monster High, надпись Monster High, имя героини Хани Свомп и то, что она дочь болотного чудища. Также есть арт героини. И на этом арте она выглядит очень уверенно в себе. Здесь есть маленькая DVD этого мультфильма. И то, что он вышел в 2014 году. Сзади мы видим черную ковровую дорожку. Почему черную? Мы привыкли видеть красную ковровую дорожку, а здесь она черная. И здесь мы видим надпись Monster High. И я заметила, что на коробках Страх Камера Мотор нету девиза. На других коробках есть, а здесь вот нету. Здесь есть содержание мультфильма Страх Камера Мотор. Кстати, я его описывала в обзоре на Клодин Страх Камера Мотор, и ссылочку на обзор я оставлю в описании к этому видео. Настал тот момент, когда мы можем открыть куколку. Наконец-то мы достали Хани. Какая она все красивая. Кстати, в обзорах некоторых она мне совершенно не нравилась, но вживую очень красивая. Вот сама камера. Вот штучка, которая делает дубли. Я почти все открепила, осталось только голову открепить. Чтобы ей кучеряшки не отрезать, я лучше попробую это сделать сзади. Первую отрезали. Опа, вторую отрезали. Я думаю, ее кучеряшки не пострадали. Задник представляет собой ту черную ковровую монстряшную дорожку. Давайте прочитаем записи в ее дневнике. Здесь надпись Monster High, сам дневник черного цвета. Здесь написано имя героини Хани Свомп, а также большой черепок Monster High с очками. Здесь написана запись на английском. Давайте откроем первую страничку ее дневника. Здесь продолжается тоже черепок. Вот ее записи. Их довольно много. А на последней странице есть ее анкета. Я не смогу прочесть анкету куколки, потому что она на английском. Но не беспокойтесь, я пойду во второй класс и буду английский язык изучать. У нее глаза как у крокодильчика. Они зеленого цвета, и у нее такие очень забавные зрачки. Они не круглые, а они такие в форме ромбика. У нее есть бирюзовые тени, которые обрамляют глазик сверху и снизу. Есть только на верхней веке есть розовые тени и чуть-чуть серебристый блесточек. У нее фиолетовые брови без резких изгибов. Есть черная подводка и есть ресницы. У нее стертый носик и губки. Губки у нее тоже необычные. Они у нее фиолетово-пурпурного цвета, и есть у нее зубы, как у крокодильчика. То есть крокодильчик-девочка. Шляпка у нее розового цвета с розочкой. Это напоминает мне еще цилиндр такой маленький. Есть рефлексы такие. Ободочек сам неоднородный, он имеет загогулинки, если потрогать. Такой шершавый ободочек. Волосы очень приятные на ощупь, и они такие кучерявые. Они очень сильно закучерявленные. Тем более они необычного цвета, они бирюзового цвета. А пряди вот такого пастельно-зеленого цвета практически как кожа, только чуть-чуть светлее.
теперь давайте приступим к аутфиту куклы. У нее есть фиолетовый верх. Это такой топик, как я думаю, с короткими рукавами сиреневого цвета. И у него есть такая имитация пуговок, но он на самом деле на липучке. У нее есть пастельно-розовый пояс, который снимается. И он тоже на застежке. Пояс очень-очень красивый, и он очень хорошо проработан. У него есть розочки с злыми мордашками, если присмотреться. И вот такие, наверное, зубы крокодильчика. Есть очень необычно, потому что, во-первых, он двухъярусный. Второй этаж — это у нас такой пушистый черный мех. Он очень пушистый. Здесь вот есть такая тканевая часть. Гладенькая очень. И есть здесь имитация, нарисованные цветы с злыми мордочками крокодилок, я думаю, с такими глазами. Не, ну глаза милые, вот все, что меня пугает, наверное, это их пасти. Туфельки у куколки очень-очень красивые. Во-первых, они пастельного цвета, и у них нету разрезика, что и делает образ Хани таким загадочным, и их, наверное, очень-очень трудно снять без разрезика. Кожа у нашей Хани необычная. Она рифленая, с загогулинками. Все, что не рифленое, это лицо. И сейчас, чтобы посмотреть ее тело, я ее раздену. Отсоединю кисть рук, потому что браслетик мешает. Мы снимем браслетик. И заодно кофточку. А то установим кисть. Ну вот. Ручки покрыты загогулинками. Кисть тоже. Только с внешней стороны. С внутренней она не покрасена загогулинками. Еще у нее есть вот такие вот пробелы на пальчиках, которые напоминают мне лагуну Блю. Здесь есть также загогулинки. У нее есть загогулинки на шее, около плеч. И даже вот прорисованные трусики выполнены в форме ракушки. Сзади мы видим точечки. Вот такие вот. Это, я думаю, зубки крокодила. Они чуть-чуть колючие, но совсем чуть-чуть. Вот. Но я думаю, что вы не уколитесь. Он не такой колючий. Ножки тоже покрыты загогулинками, только не все. Туфельки не имеют разрезка, так что я их не могу снять. Но мне бы очень хотелось посмотреть бы, какие там были бы пальчики. Вот такое вот красивое, необычное тело. Вот. Теперь можем ее надевать. Вот. Все в порядке. Надеюсь, вам понравился мой обзор. Ставьте лайки к этому видео. Подписывайтесь на мой канал. Смотрите мои видео. Надеюсь, что вы тоже когда-нибудь полетите в Египет. И я уверена, что я поделилась с вами моей радостью. Всем пока!